Дорогие друзья, находимся в марине города Агуа-Дульсе. Сладкая вода переводится. И у нас вот в течение нескольких дней будем, как я в прошлом видео уже сказал, будем здесь находиться, ждать, пока встречный ветер станет благоприятным. И таким образом мы сможем уже идти в сторону Гибралтара. В марине поставились, там соседи тоже чехи. Ну, мужик чех в украинском посольстве работал, там жена у него украинка, ну, трое их. То ли лодки перегоняют, то ли еще чем-то занимаются. Такая интересная семейка, можно сказать. Здесь как типа деревушки такой в горах. А побольше город Альмера, он находится в 10 километрах на восток отсюда. Здесь уже... Сейчас нам главное вернуться в марину. Мы вышли. А чтобы обратно зайти, нужно на номер телефона позвонить. И сейчас будем узнавать этот номер телефона уже у работничков. Друзья, вернулись с супермаркета. Купили на 75 евро продукции разной. И все. День световой заканчивается. И что у нас начинается здесь? Вечернее время уже подходит. Вот такая красота у нас. Вы уже видели в предыдущем видео. А у нас новое видео, тот же день. Видео уже на канале валяется. Обязательно его тоже посмотрите. Закат такой красивый получился. На GoPro-шку снимаю. И качество замечательное. И качество звука тоже прикольное и волшебное. Сейчас еще горы сниму, выйду тогда. Вот такие здесь горы и скалы. Да, чувствуется, что ветрено. Именно из-за этого ветра мы здесь находимся. Прошлись где-то. Вот там выход из марины. Там нужно на специальный номер звонить, чтобы ворота открылись. А вот там где-то универмаг. Ну, я бы сказал, 1,5 км туда, 1,5 обратно сходили. Ничего, нормально, прогулялись. Как раз я расходился немножко. Все. Буду делать для вас включение периодически тогда, ребятки. Давайте, ребятки, с вами посмотрим, что такое. Просто прогулочка по камням. Марина Агуа-Дульсе. Взгляд на все эти лодки. Вообще ходить или гулять по камням вот по таким большим полезно с точки зрения механической деятельности. Просто ходишь и гуляешь. Тело на автомате работает. То есть просчитывает, куда ногу поставить, как шагнуть, куда шагнуть, как. То же самое и бегать. Ну, спортсмены часто это используют. Опа. Хождение по таким камням. Правильно ногу надо поставить и прочее. Сборники по борьбе и так далее. Это часто делают. А я так прогуливаюсь пока просто. Тело занято само. Взгляд просчитывает, мозг просчитывает. Мысли отдыхают. Опа. Прям камни трясутся. Вон он играет. Ну сколько она? Метров 300 туда. Это каменная насыпь. Ну не 300, там 200.
да. И вон там до заборчика еще метров меньше 100. И вот тут тоже горы. В них тоже можно подняться. И оттуда тоже заснять. Ну, хотя бы, я бы сказал, на уровень машин, само собой, подняться можно. Но можно и выше. Там, я уверен, тропинки есть и еще что-нибудь такое. Красиво, да. Живописно. В ту сторону Альмерия. Это более-менее какой-никакой город. А в ту сторону Гибралтар. Вот там еще есть мысок такой, его надо будет огибать. Ну, посмотрим. И, как Макс сказал, Гибралтар нужно проходить с умом. Там нужно рассчитывать ветер, течение. А то, если с течением не угадаешь, оно будет молотить. Но ни на каком моторе не пройдешь. Оно будет молотить, молотить. А по сути ты никуда не продвинешься. Можно так сказать, да. Вот такие вот делишки. Солнце недавно встало. Неплохое утро. Посмотрим, что дальше нам день принесет. Тот же день чуть позже начал я прогуливаться в сторону гор. Так, по зигзагу прошел. Можно было вот тут как-то по скалам подняться. Я туда прошел, там завернул, и вот так по городу сюда прошелся. Вот обелиск, ракеты, какие-то ракеты возле моря. Мунисипе это город. Инфанта Кристина. Максимо Куэрво. Так, и хочу как-то вот в те горы. Там есть обзорная площадка возле антенны или еще чего-то такая неплохая. Вот я думаю, в Гугле вообще нет никаких ни путей, ничего. Я думаю, просто тут пойти в наглую, что ли. Но там особо не пойдешь. Заборчик какой-то. Лодка стоит вот там. Ну, собственно, вид на Марину отсюда виден. А как туда подняться, в эти горы, я сейчас думаю накрепко. Вон по тем камням я бегал. Начал штурмовку горы потихоньку. Ну-ка, снимает вообще, как это увидеть? Да, снимает, замечательно. Не знаю, что видно за мной там. Стараюсь не ерзать особо камеру. Думаю, сейчас вот тут довольно все отвесно выглядит. Но думаю, я смогу здесь тоже пройтись, залезть. Вот Марина, так называемая, стоянка для лодок. Так, где наша лодка-то стоит на мосте, которая называется? Где-то вот посередине в этих краях. Это у нас впереди Средиземное море. Я примерно на юг смотрю. В той стороне Гибралтар. Это поселок называется Агуа-Дульсе. Средний городок Альмерия находится в той стороне, на восток, в 10 километрах. Завтра еще будем стоять. Наверное, завтра я туда буду делать выброску. На автобус сяду или на такси. А сегодня вот горы меня ждут. Продолжаю восхождение. Здесь гостиница уже сзади немного осталась. Вон часть Марины только видать. Совершенно небольшая часть, да? И, по-моему, даже лодку видно отсюда на мосте, нет? Может быть, даже видно, да. А сзади у меня что? Ну-ка. Сзади у меня уже вот эта
телевышка или вышка сотовой связи, там все комбинировано. Но напрямую я точно не полезу, потому что нормально так уже. Вот этот кусок уже мне так тяжело достался по траве, и я не уверен, что вот тут ничего не нарушаю, тут лазя по этим горам. Вон там рабочие работают с экскаватором, за хайвеем уже копают. Я так понял, это автострада, просто это в восточном направлении, а с той стороны горы, наверное, она в западном направлении идет уже. Надо просто посмотреть по карте. Температура 15 градусов, я вспотел уже, голым торсом иду. Футболку сушу на рюкзаке. Сухая вещь всегда понадобится. Вот. Сначала до уровня гостиницы поднимался. Но тут вот очень легко в город спуститься. И можно по городу вокруг пройти. Не обязательно там по горам лазить. Ну, еще погуляю немножко. Часик, наверное, посмотрим потом. Так. Весь город как на ладони. В эту сторону можно спуститься немножко. Но я думаю, и все. И уже надо в город идти. Вот по этой дороге. А тут у нас линия электропередачи. Или что это там пошло туда? Кабеля какие-то. Короче, от них надо держаться подальше. Там в горах я полазил. Решил, что хватит на сегодня экстрима уже. Так где-то между кабелей там пролез, прополз. Потом вот тут где тут по служебному проезду спустился. Там вот машина обслуживания заезжает на этот вагончик. Еще какие-то работы ведутся. А здесь у нас вот такие красивые места. Андалузия в своей замечательной красоте здесь находится и стоит полностью. И все, я просто спустился в город, само собой. Не стал до этой телевышки долазить. Тут у нас вот такой городок. Агва-Дульсе называется, сладкая вода переводится. Небольшой и красивый, в горах.